По меньшей мере 12 человек погибли, 32 получили ранения в результате взрыва, который прогремел в воскресенье недалеко от мечети Идгах в Кабуле, где проходит церемония прощения с матерью Забихулы Муджахида, представителя захватившего власть в стране радикального движения «Талибан». Как сообщается, мишенями теракта были руководители талибов и назначенные ими чиновники во временном кабинете министров Афганистана, в частности представители Минобороны. Ранее Муджахид написал в своем твиттер-аккаунте, что взрыв прогремел при большом скоплении народа, в результате чего среди мирных жителей Кабула есть погибшие и раненые.